И сегодня я опять же в этой яме. Но у меня что-то здесь странно. У меня небо над головой. Что это такое? Ладно, ребятки. Вот как вы видите. Сейчас я поднимусь наверх, потому что у меня как-то оно повышается с каждым днем. А прошло уже несколько дней после того, как я сюда залезла. И мне ровно, да, и мне правда ровно хватило. Ура, я на свободе. О, как хорошо на свободе. Как на свободе хорошо, что? Что это такое? Это телефон. Ну, посмотрим. Так, там нету никаких номеров. О, неизвестный номер. Так, набираем. Так, набрали, ждем. Алло? Здрасте, а кто это? Алло, здрасте, это кто? Алло, это Комета. А вы кто? А я Анисандра 101. Анисандра, короче, просто. Зачем вы звонили? Я оказалась не знаю где, и я не знаю, где мой дом. Я нашла телефон. Я ищу волшебный камень, какой исполняет желание. Понятно. А как вы оказались там, где не оказались? Я сама не... Я упала в яму. Я упала в яму и не могу понять, что мне делать. Я упала просто в яму. Самое главное, не беспокойтесь. Просто надо... Стоп, а вы где? Паниковать и бежать. Паникуйте и бежите. Стоп, а зачем? Чтобы успокоиться. Я опять в эту яму упала. А вы где? Я сейчас нахожусь на другом полушарии Земли. Вы на необитаемом острове, вы хотите сказать? Ну, где-то понимать там. Я тоже на нем. У меня здесь рядом речка, какая ведет на необитаемый остров. Только я вообще сейчас где-то непонятно. Чего? Вы что, реально? Офигеть. Ну, ладно. Я отключаюсь, а немножко позже я вам перезвоню. Обязательно. Слушайте, я только, короче, хотела нажать на какой-то бок, и меня куда-то телепортировало. Вы что, серьезно? Ну, короче, как-то так. Алло. Они не берут трубку. Ну, ладно. Придется так. О, свинюшка, мне хочется есть. Еда. Это же еда. Вкусненькая какая-то, такое впечатление, как будто жареная. Эй, ты куда, свинья? Свинка. Сало. Ты куда, свинка? Ребята, она от меня убегает. О, у меня сало есть. О, овца, мне твоя шерсть пригодится. Опа. Так, а зачем мне ее шерсть? О, нет, начинается ночь. Мне нужно поспать, ребятки. Ладно. Когда же эта ночь настанет? Ну ладно, я пока что перекушу. И шерстирку так поставлю. Стейки. Я не голодная. Надо проголодаться. Уже ночь. Так когда же эта ночь уже будет? Ребятки. Ну ладно. Уже ночь, день. Ну и ладно. Мы поднимаемся наверх. И будем как-то строить себе дом. Получается так. Ну, пойдемте для начала посмотрим местность. Может, мы где-то рядом находимся от дома. Давайте посмотрим. Стоп, а что это? Оно похоже такое... Стоп, оно было такое, как в книжке. Говорили, что там здесь это... Там и волшебный камень. Нужно скорее туда зайти. Ух ты, нужно скорее покопать.
Копаемся вниз. А, чего? Что это было? Ничего не понятно. Где... ладно, будем копать дальше. Так, ребятки, будем копать дальше реально. Копаем, копаем, копаем. Ой, больно. Стоп, это что? Это мой любимый, это камень желаний, камень желаний. Это камень желаний, ура! Мы его нашли, ребятки. Так, ребятки, а для того, чтобы нам загадать решение, нам нужно встать на камень и сказать наше желание. Хочу попасть к себе домой. Когда же ты исполнишь все желания? Хочу попасть к себе домой. Как хочется. Как не хочется вставать. Стоп. Где это я? Где? То есть... Я что, дома? Ребята! Я дома! Ребятки! Стоп. То есть... Мой дом находился не здесь. Получается, что я не дома. Но да, получается, что камень сделал так, чтобы я попала в свой дом, но не знает, где... Ну, он не знал, где находится мой дом. Ну, ладно. И за это спасибо, потому что это мой дом. Он полностью такой же. Ну, а на сегодня всем пока-пока. Пока-пока!